Как сделать антивандальный ремонт для сдачи квартиры в аренду? Есть несколько советов. Первый. Особо проходимые зоны я советую делать из декор-штукатурки. Такую декор-штукатурку можно очень легко восстановить и привести в первозданный вид. Второе. Обязательно используйте алюминиевые не скрытые плинтуса. Это сбережет вас, если у вас нечаянно случится потоп в квартире. В-третьих, для стен используйте суперстойкую к мытью краски из линейки Dulux Bindo 7, так как намного легче помыть стены, чем их перекрасить. В-четвертых, это, конечно же, пол. На данном проекте мы выбрали кварц-винил, так как он полностью водостойкий и легко моется. Аккуратных и платежеспособных вам арендаторов.